Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Коренной крымчанин? Ну да. Я понял. А где живешь, живешь в Крыму? Феодосия. Феодосия. Понятно. О чем общаешься? Да так ни о чем. Так бегаю, спрашиваю людей. Люблю юмор больше, но тот что-то юмористов маловато. Понял. Ну, о чем спрашиваешь? Да не спрашиваешь, говоря, я больше по юмору двигаюсь. Ты говоришь, что бегаешь, спрашиваешь. Вот я пытаюсь понять, а что ты спрашиваешь? Я не бегаю, я ничего не спрашиваю ни у кого. Я говорю тебе, я больше по -по двигаюсь по теме именно, ну, то есть развлекательного характера. Так бегаю, спрашиваю людей. А ты родился в Украинской Советской Социалистической Республике или в Украине родился в Крыму? Или уже в России я И... родился в четырнадцатом году? Э, нет, я родился в СССР. А где родился ты в СССР? В Крыму. А, ты, я так понял, тоже где-то там в девяносто пятом квартале, да, участвовал до оккупации Крыма. В каком девяносто м квартале? Ну у нас есть такой, знаешь, девяносто й квартал, там э, ну, шутят, шутники там собираются. А, это откуда ваш э, нынешний ваш гол, главарь ваш? Президент, да, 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 да. Ты тоже там где-то выступаешь? Выступал, конечно. Не, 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 я просто любитель. А что ты не хочешь реализовать свои вот навыки? Я себя реализовал, реализовал в другом совершенно. Я просто любитель такого вот, а реали... но в плане реализации я к этому не стремился. А где ты реализовал себя? В кожаном мастерстве. В каком мастерстве? В кожевенном мастерстве. Ты из кожи что-то делаешь? Да. О, а покажи что-то, что у тебя есть, какие-то твои кожаные изделия. Ну, ты с последнего. могу ремень показать. Я уже вижу, вижу, прикольно. Слушай, что продаешь? Ну да, на заказ делаю. О, слушай, прикольно. Нормально. Ой, что-то молодец. И сколько стоит вот такой вот ремень? Пять. Пять тысяч рублей. Две тысячи пятьсот гривен, да? Ну, без так. А. Слушай, а ты случайно не крымский татарин? Нет. Нет, друзья, такое лицо. Знаешь, не русское. Все это замечательно, да потому что я крымчак. Это национальность такая крымчанин? Или вид ну, какой? это такая, да, была такая, так сказать, небольшая такая, так сказать, вместе со скифами, была такая небольшая национальность, так сказать. То есть были скифы и были крымчане? Крымчаки, да. Крымчаки, я понял, понял. Вот, а сейчас ты себя кем считаешь? Ты русский, крымчак? Ну, по этому самому, господи, как он, после своего рождения я русский. По всем основным документам у меня, по, что по матери, что по отцу, вроде бы тоже все русские. То есть, ну, в итоге, то, кто я? А, же ты не, не кремчак, ты никакого отношения к кремчакам не имеешь. В смысле? Сейчас вот нация утеряна, сейчас не дают такое. То есть ты, ну, типа, ты, получается, русский. Типа, как Бэтмен, Спайдермен, там, и так далее. Ну, можно так сказать. Я понял, понял. Феодосии живешь. Прикольно, слушай. Был, был я в Феодосии, еще когда был маленький, где-то в 2006 году. Ездили мы как-то с родителями, но это уже было давно. Последний раз я был, наверное, в Евпатории, это 2011 года, да. У меня э, у моих знакомых, ну они там сейчас не живут, они в 2014 году выехали туда, когда у них бизнес отжали. Крымские татары, вот, у них был бизнес, то есть свой пансион. Татары бизнес отжали. У них отжали, у них был бизнес, свой пенсионат, мы к ним приезжали. Ну, тут это как так? Ну, к ним пришли, сказали, делитесь. Вот. 70 на 30, вот прибыль отдаете. Они поняли, что 30% это лишь покрытие э, расходов и решили просто отдать то, что у них есть, забрать какую-то часть денег Прошлание и выйти. Они просто не решили им просто... Ой, ну слушайте, за то, что сейчас е еб... э, ⁇ за патриотом сажают в тюрьмы и обвиняют в том, что это какой-то проукраинский житель Крыма. Абсолютно нет. Давайте посмотрим. Сейчас я посмотрю, кого последнего э, посадили. Откроем Крымский Это российская ФСБшная группа э, в Телеграме. Крымский смеш. Так И это по... там единичный же случай прописаны. Там, да. там а такого е... знаешь сколько на самом-то деле? Там ежедневно большущее количество. Вот у, ну, вот у нас, допустим, вот приехали вот в этом году, допустим, приехали вот... Смотрите. Зап, зап, да. Жителя советского района А где этот советский район? Это какой город? Ну недалеко, кстати, от меня Я, конечно, Ну, написано, знаю. жителя советского района э, Олега э, Арестовали ему грозит э, лишение свободы на 5 лет За поддержку украинских войск А, а Олег Олег, Олег Викторович Неважно Далее у нас еще есть Роман Неважно Жители Симферопольского района пришли ФСБ, задержали позавчера за то, что он также в Фейсбуке написал комментарий в поддержку украинской армии. Что у нас здесь? здесь... Кто следующий будет? Так, правильно. Так, задержан -то так. житель села Вишневые. Бел... А, это в Белгородской области, это не то. О, что-то они. А, вот, еще есть. Погоди, погоди. Алексей. Неважно. Жителя Севастополя арестовали и впаяли ему штраф 45 тысяч рублей за то, что у него была украинская символика. Ну как вы говорите, что нет, и что это единичный случай, если здесь... Тысячи разной информации о том, что ну, задержали, арестовали, выписали штраф за поддержку Украины. Ну так эти люди выражали поддержку Украине, за это и были на... Вот я вам и отвечаю на ваш вопрос, почему они не дали... Тем, которые отжимали у них бизнес в 2014 году после оккупации вот. острова. Потому что вот такое вот происходит. В смысле? Это было в 2014 году? Ну, у них отжали бизнес. Нет, то, что я вам только что прочитал, это было э, начиная за последние 4 дня этого месяца. Или как девушки слушали песни Верки Сергеевича. Нет, ты путаешь, хуй. То, что люди высказываются за поддержку Украины, это одно И дело. дело. А другое дело, когда к тебе приходят и отжимают бизнес. Так На, отжимали пути. бизнес за то, что у них была проукраинская и ты, и ты бизнес. Отжимать бизнес местные, не местные, понаехавшие россияны, из-за того, что они поддерживали Украину. Татары. Зашла татары крымские. татары держали бизнес. К ним во время российской оккупации... Понаехавшие пришли с оружием а, и отжали бизнес. Да, да. ну значит, неправильно бизнес вывели. Такого у нас, к сожалению, очень много со, со стороны Украины было. Ну, да. много, много кого кто позакрывали, да. Ну вот вернется Украина, и люди дальше будут открывать свои бизнеса да, и украина, дальше украина. будут жить. Ты сам себе веришь. Ну слушай, ты же поверил в то, что ты можешь продавать вот кожаные изделия. Поверил. В смысле? Так я это делаю. Ну вот и Украина сейчас это делает. Сперва она уничтожает Черноморский флот, которого сейчас нету. Дальше Ой, она да. сейчас продолжает уничтожение системы ПВО. Вот последний природ, вчера ночью, есть уже фотоподтверждение уничтоженной системы ПВО ЦА-400 за миллиард долларов и несколько э, единиц РЛС-системы. Где? Где? Сейчас назову райончик. Так, смотрим за 400 уничтожения. Так, так, так. Вот есть. Э -э -э так. Это вашу лодку также позавчера. А в Севастополе, вот под Севастополем. Ну здесь, здесь фотография просто со спутника, что есть прилет. Вот, а, написано под Севастополем. Также был, как у вас еще один носитель калибров. И который был, был две недели назад, а по пляжу когда то Подвод... не, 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 это вчера ночью. Подводный корабль у вас был, Ростов-на-Дону, а сейчас он переименовался, Ростов-на-Дне называется. Тот, который в втором году запускал ну, ракеты, корабль, его подбили, не его было подбили. Такого, да. Дали, его вот э, ремонтировали. Почти год. И вчера ночью его уничтожили. Он уже там. Не, не, не было у нас такого. Ты че? Ростов на Дону был подводный корабль. А сейчас он называется Ростов на Дне. Подводный корабль? Да, подводная лодка. А, подводная лодка. Угу. Было Ростов-на-Дону, а сейчас Ростов на Дне. Ты знаешь, сколько лет подводная лодка? Не Но знаю, знаешь, не, ни не ни знаю, по... не знаю, потому это, что она это уже на знаешь, дне. Ты знаешь, где базирование, где находится? На дне Черного моря, возле Крема, возле Севастополя. Нет, нет. А сейчас Но, там да, все спокойно а, отдыхают. Да, где доки для подводных лодок в Крыму находятся, так, так я тебе говорю по поводу Ростова на дне, сейчас он на дне Черного моря. Да хай там... Да, ты мне еще зачитаешь, что по Феодосе вот этот удар был по военному кораблю, там. Когда? Когда? Ну, вот, когда. Есть <свят> вот, я вижу фотографии <свят> со спутника прилета по С-400. Это у нас где? Э -э сейчас посмотрим. Тоже было пару дней назад, был прилет хорошенький. Говорят, что это F-16 наносили удары, но я не знаю. Так, это у в... нас... В Ростовской области позавчера нормально так притушили. Где эти спутниковые снимки? Донецк, Луганск, прилеты по складам с боеприпасами сегодня. Это тоже не то. там не найдешь. А нет. вот еще спутниковые снимки я хочу тебе сказать. Где-то последняя была. А, во-во-во-во. А, нет, это тоже Ростовская область. Последний прилет. А, это два прилета уже было. Ладно. Это не то. С-400 э, на военном аэродроме в Джанкое ага. Прилетело. Есть вот спутниковые снимки о том, что действительно были удары. И... Одень, один, один МАЗ, да? вывели из строя, да? Слушай, да нет, этих С400 уже большущее количество уничтожено. Есть. Есть <связано> видео. Есть видео с этого, с дрона нашего, Я который. за это Тс 400 <связано> уничтожено уже свыше нет, 10 нет. Нормально так. Слушай, самая дорогая установка ПГО Российской нет. Федерации. Свыше <связано> десяти. Ну, за вот эти два года, плюс вот этот третий год начала, уже свыше 10 единиц А ты что думал, война это дешевое дело? Что... Так вот я тебе говорю о том, что это самая дорогая и самая лучшая система ПВО в России. Это не самая лучшая, Нет. не самая дорогая. Назови самую лучшую тогда ПВО в России. Как Не, Она, ее нету на линии фронта. Ее никто не использует. Да ладно? Да. С-300, С-400... Панцирь. Вот, это то, что Российская Федерация применяет. А, Пускай С. Это то, что Российская Федерация применяет. Крокодил. Это история о том, что якобы что-то создали, но никто его не видел, и нигде не было массового производства. Естественно, конечно. Же он так, так же, как и Армата, понимаешь? Это то самое оружие, которое должно уничтожить Америку. Конечно. <laughs> Армата, э, терминатор. Что это за, за танки, что это за техники? Да его не существует вот этого вооружения. Как это не существует? На... Где? Его... Российская Федерация не сумела ни разу при... При... продемонстрировать э, вот, вот это оружие. Ты, подожди, секундочку, ты когда-нибудь смотрел танковый биатлон? Не, я смотрел, смотрел, смотрел фильм Жека Чан. Да какой фильм? Причем здесь? Ты просто смотрел? Ну, в фильме Жека Чан показывали крокодила. Да нет, я тебе говорю, где крокодила показывали. Я конкретный вопрос задал. Танковый биатлон, ты говоришь? Да. Танкового биатлона? Я не знаю, что такое танковый биатлон. На лыжах Это... танки ездят. Это всемирная организация, где выступают Китай, Франция, Германия и так далее и тому подобное, и сражаются на танках. Вот, вот там Т-14 выступает. Вот загляни туда просто и посмотри. А Т-14 это что, крокодил или сармат? Нет, Т-14 это, это армата. Армата? Это танк? Это танк, да. Терминатор а. танк у вас был когда-то такой. А? Говорит, терминатор у вас есть танк. Ну терминатор это он на базе тоже делается. Просто с другой башкой это вообще два человека. А в армате три человека. Ну, а, а почему максимум? вот эта армата на войне не ездит? А потому что еще рано. Рано что? Рано ее выставлять так вот и показывать всем на публику. Так вы же говорите, что она на публику берет участие в биатлоне. Ну, так, так это показательные же бои просто. Это же ну, не, не то чтобы бои, это даже там отработки по мишеням, там такое вот. Это... А, получается, пилоты вот этой арматы еще не научились бить по царям. Их нужно подготовить. И как раз-таки они... А а что же они в... тогда вот это не, не идут на войну? А зачем? Танковый биатлон. Армата, вот интересно, ну писать танк армата. Армата. Ну вот набери, да, поинтересуйся. Ты это 14 можешь набрать просто. Это экспериментальный танк, который... которого нету на вооружении. Количество 7 единиц. А, ж... а что ж Россия может запустить на линию фронта, если 7 единиц и те экспериментальные? Ну, что тебе... А что ты скажешь на то, что сейчас вот Урал, допустим, выпускает их по 30 тысяч штук в в год? 30 тысяч танков в Урале робят танк, э, за год танков? Да. Э они начали вот это количество... В каком году э, они начали вот их сколько выпускать? Э -э, нарастать начало производство за последние два года, но до, до этого их еще... Там вот эти вот, там за 7 танков то что-то... Это у вас получается приблизительно а, сейчас свыше полумиллиона танков. Нет, почему? Ну если 30 тысяч ежемесячно... Около, поселение... около 50 тысяч сейчас танков. Так... Сейчас вы, вы, Мы же сначала восьмидесятки перевооружили. Же, Нет, так я, подожди, пытаюсь понять. Если они ежемесячно производят по 30 тысяч танков, тогда... Ежегодно. Ежегодно. А, ежегодно по 30 тысяч. То есть да? в России сейчас 50 тысяч танков. Да, как минимум. И где нужно экипажа не 4 человека, а 3. Это же получается 50 тысяч. Это у вас 150 тысяч еще и танкистов есть. Конечно. А в чем проблема? Это, слушай, а эти танки случайно не у тебя под домом на паркинге стоят? стоят? Нет, к сожалению, нет, конечно, но тем не менее, а я на том месте был вот так бы просто бы. Взял бы и ознакомился бы, на самом деле с информацией. Я понял, слушай, я-то поверил, а ты же мне на начале разговора сказал, что ты шутник. Вот. <связь> я всерьез твои слова воспринимаю, а ты пошутил. <связь> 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 слушай, прикольно. Ты? Ты 50... Штанину, да? 50 тысяч танков. <связь> <Нет>. <связь> да во всем мире нету такого количества танков. Да ладно. разных модификаций. Ага, да ладно. Пятьдесят ага. тысяч танков Т-14. Да, а я то смотрю, а вот здесь это у нас какой сайт ссылается на вот эту статистику? А по по информации Министерства обороны Российской Федерации количество э, Т14, э, 7 штук экспериментальная часть и 13 штук, которые про проходят, которых модернизируют. То есть, есть, те, которые уже изготовили 7 штук, да, их сейчас тестируют. И еще есть 13 единиц, которые с других танков склали. А ты уже залетела в 50 тысяч. Ну, не... ну ты и шутник. А слушай, ты там есть какие-то Вкусные Я гри... мне, сейчас я тебе покажу. Хоро... А есть какие-то вкусные грибы в Крыму? Нет, у нас такие не растут. А, это у тебя. Я понял, у тебя дучек стоит. Надуло чуть-чуть. Ну, давай покажи.

характеристики. Что у меня одни характеристики? Да, пиши сказал, просто, -то, сколько это... Россия произвела Т-14. Пиши. Ру. В сайте mm -hmm. есть такой. Там есть информация по поводу этих Т-14. МИД не разглашает данные об этой информации. А откуда информ... у тебя информация? Нет, что... О, 90 есть, тут... Тысяч... А откуда у тебя информация, что 50 тысяч в России уже есть? Ну, потому что их выпускают около 30 тысяч. Так ты же говоришь, а... что нету такой информации, не разглашал. Так не, ну это я воочию это видел. Как бы я, я знаком с людьми, которые... На этом заводе. А, и типа они говорили, что вот это они по 30 тысяч единиц в год клепают, да? Да. А да, ну слушай, вот интересно, сейчас посчитаем. Сколько. До, до, до 30. Они работают как круглосуточно, получается, 24 а, на 7. Завод не останавливается. Три смены, ну давай. 30 тысяч поделить на 365. По 82 танка в день выпускают? Где-то так. Это ж... а, а что для тебя удивительного Это же откуда у них столько места, чтобы по 82 единицы танков выпускать ежедневно. Там цеха, б. Там, там, там конвейер, ну, идет. Там же не берется один танк и собирается. Там, течение, там... Это китайцы. Там же ж... Китай... Китайцы. в Слушай, ну сколько Россия изготовила танков Т-14? А ну информация. А Россия не, не за... покажешь, ты мне даже не э -э Россия за все годы изготовления изготовила лишь около 20 единиц основных боевых танков БТ-14 на базе универсальной гусеничной платформы Армата. Все они относятся к опытной партии. Об этом говорится в ответе Главного управления Российской Федерации. О, только 20 единиц. Что-то я не пойму. Тут говорят, что... Уже, уже не 7, да, уже больше. У тебя каждый раз новую информацию будет... Не, так я же тебе говорил. В основном 20 это единиц... Ты, ты, ты до этого вообще не верил, что ты это вообще. Я же тебе говорил, 20 единиц, из них 7, которые на базе, и 13 те, которые ну, с других танков сняли базу и начали вот это, их, ее ставить на вот эту армату. Нет, армата, концептуально новый танк абсолютно. Ты же мне говорил, что ставят э, там 80 или 72 берут снимают, не, там и снимают. Модернизируют. Ну не вот я нашёл. тебе об этом. Я, я, так что там, не нашел. Слушай, нету информации, что 30 тысяч в год делают. Так никто и не напишет. Не а сказать. можешь, слушай, а давай открытые, открытые источники посмотрим. А ну спроси там, сколько танков в России? А ну впиши. чисто вот так вот? Ну да, типа в общем количестве. Я пытаюсь понять, сколько их там, миллион, возможно, этих танков. Это по танку на, раз... на каждого там получается 13-14 россиянина. Ну, я сомневаюсь, что ну, что-то напишет правду мне. Ну, чисто так, танков. знаешь, посмотреть. Сколько? Сколько танков в общем? А ну, что там пишут? вооружения военной техники. Ну, я нашел полторы тысячи танков в Российской Федерации, есть на вооружении. А 30 тысяч это... А -а, а, а, это же на Урале, это ты имеешь в виду в Китае, да? Но в России полторы тысячи танков, а на Урале в Китае китайцы делают по 30 тысяч единиц танков в год конечно, их же нужно перебросить, или же как-то куда перебросить? ну к Линии, а к а с кем? Китай воюет? или что ты думаешь, они своим ходом поедут что ли через всю Россию там? а с кем? а китай? мне, а, а мне не знаю где ты там нашел мне вот не я понял, ладно, слушай, будем прощаться. У меня просто вопросов уже нету. Я понял. Ну ладно, слушай, по 30 тысяч в год так ну, пускай так и будет. А вот. А ты посмотри танковый бетон. Удивишься, на самом деле. Маневренности я. Ох... Понял, это понял. Это... Все, спасибо, тогда. Давай, пока. Это... 80 танків в день це а по 3 танка на годину. Там весь завод так само ш, як він. Я думаю, там весь завод садит такий. О, только что. Танк сделали. <laughs>